Мелкий ремонт USB микрофона. Откручиваю винтики. Вытаскиваю все внутренности. Отпаиваю микрофон. Беру новый микрофон, отпаиваю старый провод. Припаиваю новый провод. Очистка. Немного клея. Очистка держателя микрофона. Холодная сварка.
Приклеиваю на холодную сварку держатель микрофона. Прикручиваю фиксатор. Припаиваю провод микрофона на плату. Собираю. Приклеиваю подсветку. Закручиваю винтики. Приклеиваю резиновые ножки. Проверяю.